У нас прошел ураган с 30 на 1. В основном пострадал у нас парк имени Героя Советского Союза Сергея Васильевича Астраханцева. Вот, в этом парке находится 12 гектаров. 12 гектаров. В основном город не пострадал. Вот, крыши тоже не пострадали. Одна крыша немножко пострадала по Ленина 68, дом 68. Вот, пострадал незначительно. Повалило после этого урагана. Сейчас-то нормально. Придется привлекать такие организации, как ЗЦМ, это Центр защиты лесов. Мы с ними уже контактировали, работали, поэтому все здесь придется провести оценку, вот, составить проект, сметные расходы, и потом мы будем приступать к уборке.